Да, да. Ох и чув, да. Думал, сейчас это самое, а потом слышу, вроде бы пролетает, и сразу бабах. Семья поехала, нашли жилье, и вот в этот день они возвращались уже, то есть жилье уже нашли и возвращались, мы решили чуть раньше. ни работы, ну что, и, и вот свет выключат, где ни связи, ничего, воды вот обрубят, вот доброполе, что, ни света, ни воды. Я в халате, в шлепках. Я уже текала, я сама с Димитра, с Вернограда, я там все потеряла. Приехала в Белозерку, в Белозерке уехала, получается, приехала сюда. Вы подумали, что там в Украине и бежали в ховы, да? Ну, ну, да, страшно стало. А бежать это не страшно было? Ну нет, мне кажется, как-то я себя так комфортнее чувствовала. Мы уже ночевали в Белозерке в поле раз. было и дома собирались покушать в общем ну и выбежали в подвал забежали успели убежать в подвал сейчас переехали в новодонец теперь пока там будем сделаем окна все дали нам тоже пожить сейчас но ну, не знаем как дальше